Жители Славянска стали активными участниками революции достоинства. Даже сегодня они в авангарде патриотического движения. Один из таких Николай Тишаков. Его сын и внук воюют на передовой. Сам Николай дежурил на баррикадах, участвовал в потасовках с Беркутом. А спустя два года евромайдановец рассказывает о своем разочаровании в политиках. Честно скажу, вот сейчас бы я порошенко в руки не подал потому что там риторика была одна, там было совсем другое. Ну, напоминает чем-то и помаранчевый Майдан, там кричали бандиты, будут сидеть в тюрьмах, там и дома, там и сможем. В этот раз я честно верил во все, вот честно, думаю, ну, думаю, ну, часто люди, наверное, поймут. Другой майдановец из Славянска, Мартирос Григорян, уверен, революция продолжается, пока есть коррупция и пока преступники на свободе. Он участвовал не только в Киевском, но и в Донецком Евромайдане. Донецк для него стал особо памятным. Когда убивали людей, прямо били там, ну вот такая такая каша была. И в этот момент одна из из женщин э, э, где-то второго этажа, приблизительно, вы, вытаскивает флажочек маленький российский и начинает махать и кричать: "Убивайте этих негодяев, этих бендеровцев". И меня запомнило, что неужели так может быть, человек жить в своей стране? А вот Людмила Подыбайла на Майдан не ездила. В разгар революции месяц ходила на городскую площадь, рассказывала людям о преимуществах жизни в Европе. О своей акции не жалеет. И в Майдане не разочаровалась. Женщина уверена, горожан надо просвещать, иначе перемен не будет что они должны знать, что таке НАТО, что таке Евросоюз, что такое диктаторская система, что такое э, демократия. Никто ничего не знає. Не ездил в Киев и организатор местного вечи Михаил Нечипоренко. Он собирал деньги для революции. И за это активиста уволили с работы. Но активной общественной деятельности Михаил не бросил. Такие жертвы, людські, материальные, и Сьогодні ну, я відчуваю, що знову якась змова тих, хто прийшли на плечах героїв до цієї влади. Я відчуваю цю змову. І це мене серйозно засмучує. Але це мене ще і підбурює до більш активних дій. Годовщина Євромайдану ознаменувалась скандалом. Новий руководитель міста від опозиційного блоку Вадим Лях не вийшов громаді в День достоинства і свободи. И это возмутило собравшихся активистов. Кроме того, славянским евромайдановцам постоянно приходят угрозы. Но это людей не пугает. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии, Радио Свобода.